Как снимаешь видео. Очень На самом деле интересно. внизу достаточно холодно. Да, с твоим разговором нам стало намного интереснее. И очень веселое Не, стало. Добавил немножечко содержания. Содержание твое, и мне дома хватает. Руку и станет ощутить в какой-то момент. Молчать нельзя было? Например, послезавтра. Как красиво. Ну, нет, на самом деле Выключишь есть звук, даже ставишь песни, туда что музыку какую-нибудь. Будет тебе Мне Можно- интересно твой ну, занудный когда голос. какие-то вещества горят, можно Интересно? сунуть руку, допустим. Да. Какие такие вещества? Ну, просто не каждое. Пламя, оно разного, разной температуры.